Всем привет! Вы на канале Customize, и сегодня у нас на обзоре клавиатура, которая успела наделать шума. Это Kaio FL Sport 68 или просто Kaio Board. Погнали! Приходит клавиатура в черной, местами глянцевой коробке. Внутри помимо самой клавиатуры ничего необычного. Два пуллера, первый для кейкапов, второй для переключателей. Кабель длиной 1,7 метра и небольшой мануал с описанием функциональных клавиш на различных языках. Хотя лично мне хотелось бы видеть все символы функциональных клавиш на самих кейкапах, хотя бы в виде обычного принта, как это сделано на Keymove Decay 61. Но все это мои личные придирки, на которые не хочется обращать внимание, глядя на качество исполнения кейкапов, которые отлиты по технологии Double Shot. Их толщина 1,5 мм, а также они имеют не совсем стандартный черри профиль. Несмотря на то, что это Double Shot кейкапы, символы не просвечиваются, так как второй слой пластика, как и первый, ПБТ. Думаю, о сроке службы кейкапов разговора быть не может. Это очень долго. Отлиты кейкапы на твердую четверку. На большей части из них все-таки есть заусеницы, но они небольшие. А в остальном все отлично. Шрифт кейкапов, как и их дизайн, мне очень понравился. Бело-сиреневые капы приятно гармонируют с переключателями Kaio Polia. Это тактильные переключатели с ходом до срабатывания 2 мм, до упора 4, силой нажатия до бампа 62 грамма, до упора 75 грамм соответственно. Сравнивать их с обычными коричневыми тактилками, которые вы можете купить у себя в магазине, смысла нет. Cherry, Gateron, Kaio будут намного хуже в плане тактильной отдачи, чем эти переключатели. Ну и до уровня тех же Duracola они не дотягивают. Сначала мне показалось, что тактильная отдача этих переключателей примерно одинакова, но слепой тест поставил все на свои места. Я без проблем определял, где какой переключатель. Однако все не так плохо, как может показаться. Пускай тактильный отклик действительно слабее, чем на Duracola, но я бы не назвал его плохим. Он приятный, более мягкий, округлый. И пускай он нравится мне меньше, чем на укулалах, назвать его отвратительным я не могу. Он просто другой. Что касается исполнения переключателей, то тут все на среднем уровне. Люфт стема по вертикали примерно на уровне гатеронов, а вот в горизонтальной плоскости заметно больше, хотя на мой взгляд не критично. При разборе каких-либо дефектов на контактах я не заметил. И еще один любопытный факт. Помимо того, что это RGB свечи, то есть верхняя часть прозрачна, здесь в светопроводящее отверстие встроен рассеиватель, который положительно влияет на подсветку клавиатуры. Стабилизаторы, как и в большинстве клавиатур за эту цену, имеют минимальный люфт, и это если говорить о бэкспейсе, Entry и Shift. Что касается пробива, то он очень хорош. Дополнительно его фиксируют резиновые демпферы, проложенные между платой и плейтом. Все стабилизаторы смазаны с завода, хотя, как мне кажется, не слишком обильно. Из-за этого в ближайшее время может появиться цокот. Но у меня пока ничего подобного не случилось. А в случае чего смазать их и проклеить не станет большой проблемой, так как клавиатура Hot Swap. В данном борде установлены сокеты от Kaio, переключатели держатся замечательно, есть возможность установки 5-пиновых свечей, так что ничего обрезать не придется. Все это находится в минималистичном 65% корпусе, который выполнен из приятного шероховатого пластика, не собирающего отпечатки. Размер клавиатуры 310 на 113 мм, вес 660 грамм. Ощущается борт очень монолитно, ничего не хрустит и не скрипит. Да что говорить, даже скрутить или изогнуть клавиатуру и то проблематично. На столе держится стабильно благодаря 4 прорезиненным ножкам, которые находятся на дне корпуса. Там же есть и переключатель режимов USB, выключить клавиатуру, Bluetooth. Выглядит он не очень эстетично. Закройте его декоративной нахлобучкой, как это сделано на NJ68, было бы куда приятнее.
Откидные ножки не завезли. Корпус выполнен под наклоном, благодаря чему внутри образуется дополнительное пустое пространство. Такое себе решение. Но хоть наклон не такой высокий, как на Keymoove DK61, пользоваться клавиатурой приятно. Тип крепления Tray Mount, следовательно, для разбора клавиатуры нам понадобится отвертка и пуллер. Снимаем кейкапы, раскручиваем винтики, отсоединяем батарею. Шумки в корпусе нет, однако она проложена между плейтом и платой. Я видел много комментариев о том, что она здесь не нужна. Ну что ж, решил проверить. Вытащил и сравнил. Вот что могу сказать. Без шумки звук становится еще выше. Плюс ко всему появляется явно заметный звенящий шум. Поэтому шумку считать лишней я не могу. Она здесь не для галочки, как в DK61, а для конкретной цели. И с ней она справляется, если не на отлично, то на твердую четверку точно. Да и, как мне кажется, проложить шумку в корпус намного проще, чем морочиться с вырезанием отверстий для переключателей. Пайка на плате хорошая, ничего лишнего по типу припоя или флюса не оставили, как на основных компонентах, так и на модуле Bluetooth. Он здесь версии 4.0, подключение стабильное, можно сразу законнектиться к 3 девайсам, а после переключаться между ними нажатием FN плюс Q, W или E. В беспроводном режиме клавиатура питает батарея на 2 ампер-часа, не очень много. Производителем заявлено 10 часов с подсветкой и 50 без. По факту ее хватает часов на 5-7 с подсветкой и примерно день-полтора без при очень неактивном использовании. Есть возможность установить более емкую батарею, но не больше 90 на 45 на 5 мм. Возвращаем все на место и переходим к подсветке. Она приятная. Немного ярче NJ68 и тусклее DK61. Служит чисто фоном. Цвета приятные и даже белый более-менее нормальный. Шим присутствует, но все в пределах нормы. Управлять подсветкой можно как с клавиатуры через FN, так и с софта, который, если быть честным, не очень и функционален и доступен только в версии RGB или на поле-переключателях. Есть возможность выбрать один из 3 профилей, написать свой макрос, который ограничен только 20 действиями, у меня в мышку и то больше влезает, изменить подсветку, назначить медиа клавиши, как вам удобно, короче говоря, самый минимум, ну и в придачу макросы не работают по Bluetooth, но настройки подсветки сохраняются. В заключение хочу сказать, что клавиатура мне понравилась. Помимо того, что 65% это мой любимый формат, здесь качественные стабилизаторы, приятные кейкапы, хорошие тактильные переключатели. А главное это цена. Клавиатуру я брал за 7600, и это намного дешевле, чем покупать NJ68 на стандартных боксовых каилах. Поэтому я считаю, что если вам нужна качественная 65% клавиатура, или вы хотите опробовать пускай и не лучшие, но хорошие тактильные переключатели, вам стоит обратить на нее внимание. Напомню, что вы можете поставить лайк, подписаться на канал и оставить комментарий. Всем спасибо за просмотр, удачи и пока!